бывшая жена, ни с чем оставившая Рохлю нужным, мужа уносит то, что мне казалось нужным, не дав понять, чему была цена. Зачем оно испытывает дух, коварное и ветреное время, которое, как ненасытный гремлин, противлен мне, на личном поводу, бежит, съедая, что лежит не так, что не укрыто за двумя дверями, но мимолетно все-таки теряя какой-то тайный многозначный знак, пока с трудом я силюсь разгадать неведомый доселе ключ к успеху. Шальное время служит мне помехой, ракеты мимо, проносясь опять. Вода утекает из крана в безмолвную мглу, и время мое, как смышленый мошенник лгун, по мелкой крупинке стекает могучий астрал. Растет ощущение, годы я будто проспал, терпение капли, сажая на душу иглу. У крана протечка, сыреют обои в углу, соседи по трубам стучат, но мгновенный провал. Уменьшен до гнома, и мнится из сказочных скал вода утекает. Теперь не противник, ни зверю, ни даже орлу, ребенку подобен, беспомощен, крошечен, глуп. Реальность проникла в мой разум, минуя портал. Почувствовал, что стариком за минуту я стал. Как жизнь, мне подумал, сквозь угнетающий гул вода утекает. Всего 100 шагов отделяют от важных минут. Но так ли возможно пройти этот жалкий маршрут? Пойти в ту квартиру, где царствовал долго покой, и счастье текло бесконечной теплой рекой, вернуться туда, где давно даже стены не ждут. А окна, как раньше, ночами беспечно живут, их свет беспрестанно уют отражает мирской. Дорога короткая, только подать бы рукой, всего 100 шагов. На все свое время, своя справедливость и суд. А к прошлому путь непомерно извилистый крут, душа вся изранена старой унылой тоской, с которой сражаться становится мне нелегко. Назад отсчитать непосильный бессмысленный труд. Всего 100 шагов. Ну и такой праздничный монолог Снегурочки. Я в наряде муаровом, джентльменом с породкою, в ландолете бензиновом появилась на празднике. Танцевали там парами кавалеры с молотками. Воздух пах апельсинами и лазурево сказочным. Ждали нас, как шампанское, с ананасами чудными, как сюрприз перламутровый в сундучке карамелевом. Королева испанская, белоснежка раскудрая, зайцы с волками мудрые и шуты с министрелями. Громовела от музыки, изумрудила стразами, мандарина еловила, серпантинила с нежностью, новогоднюю музою я предстала на празднике, как красотка безмолвная, улыбалась всем с нежностью, одарила подарками маскарадно разряженных, покружилась гусарами, было их всего 7, и под звездную аркою, под луной желтой кряжестой, уезжала со стареньким джентльменом до севера. Спасибо.